Сидит рыбак на берегу, рыбачит, и где-то вдалеке ему слышится: «Пошел нахрен!» Такой смотрит, послышалось, что ли? Ладно. Дальше сидит рыбачит, уже ближе: «Пошел нахрен!» Что такое? Смотрит, никого нет, тишина. Послышалось, что ли, опять? Ладно. Сидит дальше рыбачит, смотрит, плывет мужик на резиновой лодке и гребет ложкой. Он говорит: «Слышь, мужик, ты бы что, вилкой погреб? Пошел нахрен!»